Бисмиллахир-рахманир-рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. Валь-адияти дабха. Клянусь скачущими, запыхаясь. Фаль-мурияти кадха. Клянусь высекающими искры копытами. Фаль-мугирати субха. Клянусь нападающими на заре. Фа'аthарна бихи накаа. Тем самым они поднимают столб пыли Фавасатна бихи джам'а. и врываются с ним в гущу. Инналь инсана лираббихи лакануд. Поистине человек неблагодарен своему Господу, Ва иннаху аля залика лашахид. и он сам является тому свидетелем. Ва иннаху лихуббил хайри лашадид. Поистине он страстно любит благо. Афаля я'ламу иза бу'фира ма фил кубур. Неужели он не знает, что когда будет опрокинуто то, что в могилах, Ва хуссила ма фис судур. и обнаружится то, что в груди? Инна раббахум бихим яума изин лахабир. В тот день их Господу будет известно о них.